Ми вам привезли машинку пральну і мікрохвильовку. Користуйтесь. А взагалі, я вам бажаю, щоб скоріше звільнили території та ви вже поїхали додому. В гостях добре, так а дома краще. жили очень хорошо. Меня все устраивало. Была работа, была стабильность в первую очередь. Ребенок ходил в школу, я работала, муж также работал. Отдых, быт, все это было. Но в один день все поменялось. Мы проснулись от взрыва. Сначала просто оказалось, что машина взорвалась. Потом, когда еще один, это было в 5 утра, как я помню. А в 5 я встала как раз на работу. И на этом все иллюзии, вся своя жизнь закончилась в один миг. Ну, конечно, первое время мы были дома. Думали, что ну нет, нет. Дальше продолжали работать понемножечку. Ну, после того, как прилетела в Краматорск, и становилось все хуже и хуже, собрались и уехали. Вот, начала шерстить интернет. Назад домой нельзя было. За границу не хотелось. Так и нашла вот это общежитие Хуматец. Позвонила директору. Да, Приняли сразу же на следующий день со всеми вещами, приехали, заселились и живем. Не бросаю здесь нас. Я считаю, что если вот в общежитии, тут побольше людей, поэтому для нас и внимания есть побольше. Много сюда привезли и машинки стиральные, и бойлер уже один мы меняли, потому что поломался и микроволновки, также это чайники электрические. То, что нужно, это есть. В первые дни все, тебе всегда готовы помочь, поэтому пока здесь. Но домой, конечно, хочется. Дом есть дом, там осталось все. Да все, в принципе. Пока все стоит.